Слово Божие, Бытие, 37 глава. (1절부터 11절까지입니다) Будем читать поочередно с 1 по 11 стихи. Иаков же жил в земле странствования отца своего, в земле ханаанской. Израиль любил Иосифа более всех сыновей своих, потому что он был сын старости его, и сделал ему разноцветную одежду. И увидели братья его, что отец их любит его более всех братьев его, и ненавидели его, не могли говорить с ним, дружили ему. И видел Иосиф сон, и рассказал братьям своим, и они возненавидели его еще более. Он сказал: выслушайте сон, который я видел. Вот мы вяжем снопы посреди поля, и вот мой сноп встал прямо, а вот ваши снопы стали кругом и поклонились моему снопу. И сказали ему братья его: неужели ты будешь царствовать над нами? Неужели будешь владеть нами? И возненавидели его еще более за сны его и за слова его. И видел он еще другой сон, и рассказал его братьям своим, говоря: вот я видел еще сон, вот солнце и луна и 11 звезд поклоняются мне. И он рассказал отцу своему и братьям своим, и побранил его отец его, и сказал ему: что это за сон, который ты видел? Неужели я и твоя мать, и твои братья придем поклониться тебе до земли? Вместе. Братья его рассадывали на него, а отец его заметил это слово. 오늘은 창세기 마지막 시간입니다. Сегодня последний час лекции слова бытия. 이제 창세기에는 네 가지의 사건이 있고 네 사람의 인물을 말씀하고 있습니다. В бытие рассказывается о 4 событиях и о 4 личностях. 여러분 네 가지의 사건이 뭡니까? А какие это были 4 события? 한번 말씀해 보세요. Попробуйте выскажите. 창조, 타락, Второй, третий. 노아 방주, 또 바벨탑 사건. И Вавилонская башня. 네 사람의 인물. Расскажите о 4 личностях. 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉. Правильно. 아브라함은 뭡니까? А что означает Авраам? 믿음의 시작. 이삭은 Вера. А Исаак что означает? 누림. 야곱은 А Яков что означает? 갱신, Обновление. 성화. Надежда, 갱신, обновление. 성화. 그럼 요셉은 А Иосиф что означает? 요셉은 세계복음화. Иосиф означает всемирная евангелизация. 하나님은 요셉을 통해서 세계복음화를 하셨습니다. Бог через Иосифа совершил всемирную евангелизацию. 하나님은 여러분을 통해서 세계복음화 하시기를 원하십니다. Бог желает через вас совершить всемирную евангелизацию. 요셉에 관해서는 창세기 37장부터 50장까지 길게 말씀하고 있습니다. И об Иосифе говорится очень длинно, начиная с 37 по 50 главы. 야곱에게는 12아들이 있었습니다. А у Якова было 12 сыновей. 라헬을 통해서 이제 태어난 아들은 요셉과 베냐민입니다. А через жену Рахиль у Якова родились это Иосиф и Вениамин. 요셉의 어머니 라헬은 베냐민을 낳다가 그만 세상을 떠났습니다. Мама Иосифа, когда рождала второго сына Вениамина, она умерла при родах. 왜 하나님께서 라헬을 일찍 데려가셨을까요? Почему же Бог так рано забрал Рахиль? 여러분 왜 하나님은 라헬을 일찍 데려가셨습니까? Вы можете ответить, почему Бог так рано забрал с этой жизни Рахиль? 여러분 어떻게 Вы 생각하십니까? как думаете? 우상을 아버지께서 훔쳐가지고. 예, 여러분 잘하셨습니다. Вы хорошо это понимаете. Из-за этого. 라헬이요 아버지로부터 드라빔을 훔쳐 가지고 나왔습니다. Ведь дочка Рахиль у отца своего забрала терафимы, идолов. 만약에 라헬이 살아있다면 이제 베냐민에게 또 요셉에게 나쁜 영향을 줄 것입니다. Если бы Рахиль оставалась живой, то и своему сыну Иосифу, и своему мужу оказала
плохое влияние. 그래서 하나님은 일찍 라헬을 데려가셨어요. Поэтому Бог рано с этой жизни забрал Рахиль. 이제 야곱은 요셉 또 베냐민을 특별히 사랑했습니다. И Иаков особенно возлюбил Иосифа и младшего сына Вениамина. 왜 요셉을 사랑했습니까? Почему же Иаков любил особенно Иосифа? 이제 오늘 본문 말씀대로 노년에 얻은 아들이므로 요셉을 아주 깊이 사랑했습니다. В слове сегодняшнем говорится, что Иосиф был сын старости его. 요셉에게는 아주 특별한 옷을 지어 입혔어요. И поэтому Иосиф одевал особенной такой одеждой. 요셉을 특별히 사랑했습니다. То есть особенно любил Иосифа. 그 형들이 자기들보다 동생을 사랑하는 것을 보고서 막 시기하고 질투했지요. А братья, видя, как Бог, отец любит Иосифа более, чем их, они ревновали, завидовали. 요셉을 막 미워했습니다. И ненавидели Иосифа. 요셉은 형들이 미워하는데도 낙심하지 않았습니다. Но Иосиф же, в свою очередь, хотя его ненавидели братья, он не падал духом. 불평하지 않았습니다. Он не недовольствовался. 요셉은 언약의 사람입니다. Иосиф был человеком завета. 요셉은 아버지 야곱으로부터 이제 중요한 이제 언약을 이제 바로 전달받았습니다. Иосиф от своего отца Иакова принял ценный завет. 그 야곱이 요셉에게만 언약을 얘기한 게 아닙니다. Но Иаков, он рассказал о завете не только одному Иосифу. 모든 형제들이 모이는 가운데 이제 중요한 언약을 얘기했어요. Он ведь перед всеми сыновьями донес ценный завет. 그러나 그 가운데 언약을 깨달은 사람은 요셉밖에 없습니다. Но среди всех них о завете понял один Иосиф. 오늘날도 마찬가지입니다. Это подобно. И сегодня происходит такое. 이 땅에 많은 목회자가 있습니다. На этой земле очень много пасторов, 많은 교인이 있습니다. очень много верующих, 그러나 언약을 깨달은 사람은 많지 않습니다. но немного людей, которые поняли завет. 우리 한국에도 이제 말씀 운동하는 많은 목사님들이 있습니다. И в Южной Корее очень много пасторов, которые проводят 또 движение. 평신도가 있습니다. И много верующих. 우리 목사님들은 평신도하고 같이 교육을 받습니다. И наши пастора одинаково с рядовыми верующими получают обучение. 여기는 이제 목사님들이 없습니다만은 우리 한국에는 신앙원 할 때도 목사님하고 평신도하고 같이 앉아서 교육을 받았습니다. Вот сегодня у нас здесь не присутствуют, не слушают слово пастора, а вот в колледже проповедования одинаково рядовые верующие обучаются с пасторами. 지금도 같이 교육을 받습니다. И сейчас, и раньше точно так же получают обучение в одном помещении. 여러분 목사님들이요 지식이 부족해서가 아닙니다. Но не из-за того, что пастора, у них недостаток в знании, обучаются. 목사님들은 보통 7년 그런 신학을 한 사람들입니다. Пастора это те люди, которые обычно уже закончили 7-летнее обучение пасторства. 그러나 목사님들이 똑같이 교육을 받아요. Но все равно одинаково пастора получают обучение. 신학원을 다 마쳤습니다. Они заканчивают 4 семестра колледжа проповедования. 또 선교사 훈련을 또 마쳤습니다. А потом они еще заканчивают 4 семестра обучения миссионеров. 지금도 계속 교육이 있어요. И обучались, и сейчас постоянно продолжают все обучаться. 저희들은 계속 그 교육에 참여를 합니다. Мы все принимаем участие в этом обучении. 왜 우리가 같이 하나 돼야 됩니까? Почему мы все должны стать одним целым, едиными? 우리는 세계 복음화를 위해서 하나가 돼야 됩니다. Мы ради всемирной евангелизации, для всемирной евангелизации должны стать одним. 어저께도 찾아오신 그 목사님에게 제가 그런 얘기 했습니다. И вчера вечером подходил слушать слово один пастор. Я ему сказал так. 여러분 사할일 복음화는 하나님의 계획입니다. Евангелизация всего Сахалина – это Божий план. 그게 하나님의 뜻이에요. Это Божья воля. 그게 하나님의 뜻이기 때문에 반드시 되어집니다. И так как это является Божьей волей, обязательно совершится. 그러면 이 일을 누구를 통해서 하십니까? Тогда через кого Бог это будет совершать? 여러분 목사님을 통해서 하십니까? Через одного пастора будет совершать? 절대로 아닙니다. Нет. 큰 교회를 통해서 하십니까? Через большую церковь будет только совершать? 절대로 아닙니다. Никогда не таким образом. 하나님은요 헤롯 성전을 쓰지 않았습니다. Бог ведь не использовал храм Ирода. 여러분 마가다락방 교회 모인 그 120명을 통해서 세계 복음한 것입니다. В то время Бог использовал горницу Марка, там где собралось 120 верующих. 그들은 가난한 사람들입니다. Они все были бедными. 그들은요 배우지도 못한 사람들입니다. Они все были неучеными. 이게 갈릴리 사람들이에요. Они были все галилеяне. 근데 왜 하나님은 갈릴리 사람들을 들어 쓰셨습니까? Но почему же Бог использовал выходцев из Галилеи? 하나님은요 언약 잡은 마가다락방 교회를 쓰신 거예요. Потому что Бог использовал людей в горнице Марка, которые держались за завет. 하나님은요 지금도 이 언약 잡은 자를 통해서 세계 복음하십니다. Бог точно так же и сегодняшний день использует людей, которые держатся за завет всемирной евангелизации. 그래요 저희들은 분명히 확신합니다. А мы точно являемся таковыми. 여러분 한국에서 시작한 이 다락방 말씀 운동을 통해서 세계 복음합니다. Вот
вот это движение слова горница, оно и сейчас здесь продолжается. 우리는 훌륭하지 않습니다. Но мы не являемся такими знаменитыми. 우리는 대단한 사람도 아닙니다. Мы не являемся выдающимися. 그러나 우리는 언약 잡았습니다. Но мы держимся за завет. 예수가 그리스도다. Иисус является Христом. 그리스도는 모든 문제를 십자가상에서 해결하셨다. Христос на кресте разрешил все. 그분은 죽은 자 가운데서 부활하셨다. Он из мертвых воскрес. 부활하신 주님은 보좌 우편에 계신다. И воскресший Иисус Христос сейчас одесную Бога. 보좌 우편에 계신 주님이 성령으로 우리 안에 계신다. Одесную Бога находится на небесах у Отца Всемогущего Бога и одновременно в нашей душе. 우리를 인도하시고 우리에게 충만하게 역사하신다. Он нас ведет, направляет и преисполняет всем. 성령 받으면 권능 받고 권능 받으면 증인될 수 있다. Если я приму Святого Духа, я принимаю власть, а если я имею власть, то я могу стать свидетелем. 여러분 이게 우리가 잡은 언약입니다. Вот это является заветом, за которым мы держимся. 하나님은요 언약 잡은 자들을 통해서 지금도 역사하십니다. Бог и сейчас действует через тех, которые держатся за завет. 여러분 요셉이요 이 언약을 붙잡은 것입니다. Иосиф держался за этот завет. 이 언약 잡고 계속 기도한 것입니다. Он держался постоянно за этот завет и постоянно молился. 하나님이요 요셉에게 분명 비전을 보여주신 것입니다. И Бог показал Иосифу определенно будущее. 여러분 요셉이 꿈을 꿨습니다. Иосиф вот так, Иосифу приснился сон. 여러분 요셉이 꾼 꿈은요 앞으로 요셉을 통해서 이제 하실 일을 미리 말씀하신 것입니다. Иосифу приснился сон, а Бог таким образом Иосифу показал о всех делах, которые он совершит в будущем. 여러분 하나님은 요셉을 통해서 가족 복음하실 것을 말씀하십니다. И Бог дал Иосифу слово через сон, что через него благовествуется вся семья. 여러분 세계 복음화의 중요한 꿈을 요셉에게 보여주신 것입니다. То есть Бог показал очень ценный такой сон о евангелизации всей семьи. 여러분 요셉이 꾼 꿈은요 드림이 아닙니다. И Иосифу во сне не показались идолы такие, которые мама взяла с собой. 여러분 보통 사람이 꾸는 그런 개꿈이 아니에요. И ему не приснился такой, можно сказать, собачий сон, который иногда нам снится по ночам. 여러분 자다가 꿈 꾸잖아요. Ведь вам тоже иногда снятся сны? 꿈을 꾸고 잊어버릴 때도 많잖아요. Бывает, приснится сон, и вы забыли его. 여러분 그건 개꿈입니다. Это все, как собакам снятся сны, таким нам могут присниться. 여러분 요셉이 꾼 꿈은요 개꿈이 아닙니다. Но у Иосифа не были такими простыми снами. 많은 사람들이 그들 나름대로 야망을 가지고 있어요. Но многие люди вообще-то имеют в себе мечту о чем-то. 여러분 정치인은요 정치인 나름대로의 야망을 가지고 있습니다. И, например, политики, они имеют какую-то мечту в своей жизни. 여러분 그 야망은요 영어로 ambition입니다. 영어로 ambition의 야망. Ambition, это мечта, просто человеческая. Амбиции. Амбиция. Амбиция, да. 여러분 정치인은요 정치인 나름대로의 야망을 가지고 있어요. И у каждого политика есть какое-то видение, которое он за это держится, то есть мечта его. 여러분 경제하는 사람들은요 그들 나름대로 야망을 가지고 막 또 경제를 합니다. Имея амбицию, значит, они ведут свое дело, политику. 여러분 인간의 야망이라고 하는 것은 이루어질 수도 있고 이루어지지 않을 수도 있습니다. Но эта мечта человеческая, она может совершиться, а может не совершиться. 그러나 이 야망이라고 하는 것은 개인이 성공했다 할지라도 결국에 많은 사람들에게 피해를 줄 수가 있습니다. Но если даже у этого человека свершится своя мечта, то, может быть, он будет успешен через это, но другие люди из-за его мечты могут иметь какие-то отрицательные влияния. 여러분 나폴레옹은요 야망을 가지고 내 생전에 불가능이 없다 그랬습니다. Ведь Наполеон говорил, имея мечту, что у меня нет ничего невозможного. 그건 야망이에요. Но это его амбиция. 여러분 히틀러가 가졌던 그 정치적인 그 꿈은요 야망입니다. Точно так же и мечта Гитлера, это была только его мечтой, амбицией. 여러분 레닌은요 그 나름대로 정치적인 야망을 가지고 이제 공산주의를 만들어낸 겁니다. И Ленин, имея вот мечту, он желал поставить коммунистический строй. 여러분 그 야망을 가지고 이제 공산주의를 만들어서 얼마나 많은 피를 흘렸습니까? А вот посмотрите, когда строился коммунистический строй, сколько много крови народа было пролито. 여러분 수천 수백만의 그 사람들이 공산주의를 통해서 피해를 입었잖아요. Тысячи людей пролили кровь и столько лет. 하나님은요 우리에게 꿈을 주신 게 아닙니다. Бог не дал просто нам. 하나님은 우리에게 야망을 주신 게 아닙니다. Бог не дал нам просто такую человеческую мечту, амбицию. 하나님은 우리에게 비전을 주셨습니다. Бог нам дал видение будущего. 여러분 요셉이 가진 꿈은요 비전입니다. И сон Иосифа это и было будущим видением. 여러분 이 비전은요 하나님이 주신 거예요. А видение дает такое Бог. 여러분이 여러분의 마음속에 하나님이 주신 꿈을 가져야 됩니다. Поэтому вы в себе должны иметь
вот это Божье видение. 그게 비전이에요. Это есть видение. 하나님이 나를 통해서 앞으로 하실 일을 미리 보여주는 것입니다. То есть Бог нам заранее показывает то, что Он совершит через меня. 저는 목사가 됐는데도 왜 하나님이 나를 목사로 세우는지 잘 몰랐습니다. Я уже будучи пастором хорошо не знал, почему Бог меня сделал. 물론 뭐 ключом. 말로는 전도요 선교지요. Ну, конечно, на словах можно сказать, ради проповедования и евангелизации, 그러나 사실은 아닙니다. ради миссионерства. Но реальности не было этим. 사실은 아니었어요. Но это не было реальностью на самом деле в жизни моей. 사실 내가 뭐 내 교회를 키워보고자 하는 그런 야망을 가지고 목회를 한 것입니다. В реальности же у меня была одна цель, чтобы иметь то, что я имею, вести только пасторство в моей церкви. 여러분 사람은 속일 수 있어도 하나님은 못 속입니다. Человека можно обмануть, а Бога обмануть нельзя. 하나님이 나를 목사로 세운 것은 나의 야망을 채우려고 하나님이 나를 목사로 세운 게 아닙니다. Но Бог поставил меня пастором не для того, чтобы я совершил свою амбицию только. 하나님은 나를 세계 복음화를 위해서 이제 목사로 세웠거든요. Бог поставил пастором ради всемирной евангелизации. 그런데 나는 그걸 잘 몰랐습니다. Но я об этом плохо знал. 그러나 저는 계속 이 말씀을 들으면서 많은 걸 깨달았습니다. Но я постоянно слышу вот это слово, о многом осознал. 저는요 많은 그 해외를 다니면서 그 나름대로 많은 걸 체험을 했습니다. И много, езжая уже за границу, я много испытал это. 어느 날 제가 모스크바를 갔어요. Когда-то я поехал в Москву. 여러 나라를 가는 가운데 모스크바를 갔습니다. Я ездил в многие другие страны, но вот однажды, когда поехал в Москву, 저는 지금부터 4, 5년 전에 모스크바를 보고서요 엄청난 충격을 받았습니다. я и сейчас нахожусь под впечатлением, то, что я видел где-то 5 лет назад в Москве. 제가 펠츠버그를 갔어요. Я еще поехал в Санкт-Петербург, 또 영국을 또 갔다 в 왔습니다. Англии был. 오는 길에 모스크바를 들렸어요. Но когда туда я ездил, через Москву я постоянно летал. 거기에서 이제 목사님들이 선교를 하다 다 철수를 했어요. И там я видел, как миссионеры ранее, которые миссионировали в Москве, они все уже ушли из места миссионерства. 그 모스크바 대학의 어떤 평신도, 그 의학을 공부하는 평신도가 거기서 기숙사에서 말씀 운동을 하고 있었습니다. И был один студент, который учился в Москве в медицинском университете. 아무 동기 없이 평신도가 기숙사에 들어가서 이제 아이들하고 말씀 운동을 하는 것이었습니다. И он проводил движение слова горницы и просто, как будучи рядовым верующим, в общежитии проводил движение слова со студентами. 왜 저 평신도는 순수하게 말씀 운동을 하는데 왜 목회자들은 왜 순수하게 말씀 운동을 못할까? И я тогда подумал, как так? Просто рядовой верующий студент, он проводит движение слова, а пастора не могут проводить. 이 중요한 모스크바에 어찌해서 말씀 운동하는 주의 중에 하나 없을까? Как так в Москве нет ни одного Божьего слуги, который проводит движение слова? 저는 이제 비행기에서 많은 걸 놓고 기도를 했습니다. И я за это очень много молился, когда летел на самолете. 하나님이 저에게 많은 은혜를 주셨습니다. И Бог мне дал очень много благодати. 저는 길에서 많은 눈물을 흘리면서 하나님께 회개 기도를 했습니다. Я по дороге домой, летя на самолете, молился, очень много слез пролил, молитва покаяния. 하나님 나를 축복해 주세요. Бог, благослови меня, 우리 교회를 축복해 주세요. мою церковь. 하나님 이제 내가 진짜 선교하겠습니다. Я буду на самом деле вести миссионерство. 내가 선교를 위해서 나의 남은 생을 하나님께 드리겠습니다. И ради миссионерства я буду полагать остаток своей жизни. 저는 그때요 하나님 앞에 회개하면서 많은 기도를 했습니다. Я тогда с душой покаяния обо многом я тогда молился Богу. 저는 그때부터요 완전 세계 복음에 딱 방향 맞추면서 그저 해외에서 요구하면 제가 힘다는 한 거의 거절을 안 합니다. И тогда я просто положил цель, имея направление ради всемирной евангелизации. И тогда я перед Богом стал с такими мыслями. Если это нужно ради миссионерства в других местностях, то я все положу ради этого. 저는요 그때에 세계 복음화가 하나님의 뜻임을 저는 알았습니다. Тогда я понял, что всемирная евангелизация – это Божья воля. 저는 세계 복음화를 위해서 하나님이 나를 목사로 세우셨다고 하는 것을 깨달았습니다. Я понял, что ради всемирной евангелизации Бог поставил меня пастором. 모든 교인들로 하여금 세계 복음에 방향 맞추도록 내가 그들을 인도해야 되겠다. 그런 마음을 먹었습니다. Я обрел такую душу, что мне нужно вести теперь всех верующих по такому направлению, чтобы они поняли, что они живут ради всемирной евангелизации. 교인들에게 제가 설득을 했습니다. И я стал им доносить верующим. 우리가 세계 현장을 가서 보자. Давайте мы все посмотрим места действия по всему миру. 세계 현장에서 지금 그들이 우리를 기다리고 있다고 하는 사실을 가서 확인하자. Давайте мы по всему миру утвердимся в том, что все ожидают этого слова. 그래 교회 장로님들 안수 입사하면서 설득을 했어요.
Я, значит, на это, значит, подтолкнул наших диаконов и пресвитеров. 그래서 그들을 데리고 아프리카를 갔습니다. С ними я вместе поехал в Африку. 아프리카 현장에 가서 이제 같이 캠프도 했습니다. И в Африке мы проводили кемп проповедования. 그들이 현장에서 많은 충격을 받았습니다. И наши верующие очень много получили впечатления на месте кемпа проповедования. 어떤 집사님은요, 막 현장을 보면서 막 통곡하며 우는 사람도 있었습니다. И наш один диакон был такой, который, глядя на место действия в Африке, просто навзрыд рыдал. 어떤 집사님은 아프리카에서 선교 마치고 돌아오는데 막 통곡하면서 울었습니다. Один диакон наш по возвращении из Африки, он просто навзрыд рыдал. 이제서야 내가 사는 목적을 알았다 Он 그랬어요. говорит, теперь я понял смысл моей жизни. 내가 뭐 때문에 사업해야 되는가를 알게 되었다 Теперь 그랬습니다. я понял, для чего я должен вести бизнес. 그래서 우리 교회는 이제 모든 중직자와 성도들이 세계 복음화에 완전 딱 방향 И 맞췄습니다. поэтому многие наши верующие рядовые и служители среднего звена, они имеют теперь направление в всемирную евангелизацию. 우리는 훌륭하지도 않습니다. А мы не такие выдающиеся. 우리는 큰 교회도 아닙니다. И наша церковь не такая большая. 그러나 우리는 세계 복음화가 하나님의 계획인 것을 분명히 깨달았습니다. Но мы поняли точно, всемирная евангелизация, что это является Божьей волей. 그래서 여기에 하나가 됐어요. И мы в этом смысле стали одним целым единым. 세계 복음화에 하나가 되기 때문에 교회에 잡음이 없어요. И так как у нас теперь цель одна, всемирная евангелизация, у нас нет никаких мелочей. 문제가 있어도 문제가 안 돼요. Хотя и приходят проблемы, они для нас не становятся проблемами. 하나님이 함께 하시기 때문입니다. Потому что Бог пребывает вместе с нами. 하나님이 은혜를 주셨기 때문입니다. Потому что Бог дал нам всем благодать. 우리 사할인 반석교회도 세계 복음화를 위해서 세우신 교회인 줄 믿습니다. Я верю, что и церковь Скала на Сахалине, она поставлена ради всемирной евангелизации. 여러분 세계 복음화에 딱 방향 맞추면요 하나님이 큰 은혜를 주십니다. Если вы тоже возьмете направление всемирной евангелизации, Бог даст огромное благословение. 하나님은 요셉에게 비전을 보여주셨습니다. Бог показал Иосифу видение. 요셉이요 이 비전을 가지고 이제는요 하나님의 인도를 받기 시작합니다. И Иосиф теперь, держась за это видение, стал получать Божье направление. 창세기 37장은요 하나님이 요셉에게 보여주신 비전입니다. И Бытие 37 глава, это и есть Божье видение, которое Бог показал Иосифу. 요셉에게 보여주신 이 비전은요 가족 복음화, 민족 복음화, 세계 복음화입니다. Видением Божьим, которое показал Иосифу, это была евангелизация семьи, народа, евангелизация всего мира. 요셉이요 이 꿈을 얘기함으로 인해서 형들이 더욱 요셉을 미워했습니다. Из-за того, что Иосиф этот сон рассказал своим братьям, братья возненавидели Иосифа. 형들이 요셉을 미워함으로 이 결국에는 요셉이 애굽의 노예로 팔려갑니다. Так как братья возненавидели Иосифа, поэтому Иосиф был продан в рабство. 기도의 비밀을 누렸다고 하는 이 한 가지의 약점을 가지고 요셉을 노예로 판 것입니다. Причиной то, что братья продали Иосифа в рабство, было только одной, потому что он рассказал им об ответе через сон. 요셉은요 노예로 팔려가는데도 이제 거기에서 계속 이제 기도의 비밀을 누립니다. Но хотя Иосиф был продан в рабство, и там он постоянно пожинал ответы на молитвы. 창세기 39장에 보면 요셉이 노예로 팔려가서 이제 계속 기도하는 말씀이 나옵니다. Но и в Бытие 39 главе там говорится, что хотя Иосиф находился в рабстве, но постоянно пожинал тайны молитвы. 하나님이요 기도하는 요셉에게 모든 일에 형통함을 주셨습니다. А Бог же Иосифу, который постоянно молился, он все содействовал только к успеху. 하나님이요 요셉과 함께 하시는 많은 증거를 분명하게 나타내 보여주셨습니다. И явно показывал всем, что Бог пребывает вместе с Иосифом. 그런데요 보디발의 아내가 요셉을 자꾸만 이제 유혹을 합니다. Однажды жена Патифара, она стала постоянно искушать Иосифа. 요셉은요 그 유혹을 뿌리칩니다. Но Иосиф, он отрицал ее ухажерство. 그 유혹에 걸려 넘어가지 않습니다. Он не был искушаем женой Патифара. 하루는 아무도 없고 보디발의 아내하고 요셉하고 있었습니다. Однажды не было никого, были только жена Патифара и Иосиф. 보디발의 아내가요
이 요셉을 겁탈하려고 하는 것입니다. И жена Патифара желала иметь отношения с Иосифом. 요셉은요 단호하게 거절하고 뿌리십니다. Иосиф, он явно отрицал ее близость. 나는 하나님 앞에 득죄할 수 없다 그랬습니다. Он сказал, я перед Богом не могу совершить такое. 뿌리치고 나왔어요. И он просто все, отрицая, убежал. 우통을 벗어 제치고 나왔어요. Пришлось так, что он даже бросил свою верхнюю одежду. 근데 보디발의 아내가요 거짓말을 했습니다. А жена Патифара обманула. 요셉이 나를 겁탈하려고 했다. Она говорит, это получилось из-за того, что он хотел меня изнасиловать. 그러나 요셉은요 변명하지 않았습니다. Но Иосиф, он изменился. 그래서 결국에는 요셉이요 창세기 40장에 보면 감옥에 팔려 들어갑니다. Но из-за этого происшествия, в конце концов, в Бытие 40 главе Иосиф попадает в тюрьму. 이제 왜 하나님은 요셉을 감옥으로 집어넣습니까? Почему, можно сказать, Бог допустил, посадил Иосифа в тюрьму? 왜 요셉이 노예로 팔려갔습니까? Почему Иосиф был продан в рабство? 요셉은요 이런 모든 그 노예나 혹은 감옥에 들어가는 그런 어려운 환경 속에서도 한 번도 낙심하지 않았습니다. Но Иосиф в таких трудностях, как в рабстве или в тюрьме, никогда не падал духом, не отчаивался, 불신앙하지 않았습니다. не являл неверия. 왜 그렇습니까? Каким образом, почему? 이런 모든 과정이 이제 결국에는 이 하나님의 중요한 비전을 이루는 이 과정이라고 하는 사실을 요셉은 깨달은 것입니다. Потому что Иосиф понял, что все эти происшествия, это ради того, чтобы совершилось ценное Божье видение, которое Бог показал. 정말로 여러분이 언약의 사람이라면 하나님은 여러분을 통해서 반드시 하나님의 언약을 이루십니다. Если вы на самом деле являетесь людьми завета, Бог обязательно совершит через вас завет. 여러분이 정말로 세계 복음의 사람이라면 여러분에게 일어나는 모든 사건은 이제 결국에는 하나님의 계획을 이루는 그런 사건이 됩니다. Если вы на самом деле люди, совершающие всемирную евангелизацию, то через вас Бог будет его совершать в вашей жизни, совершая разные события. 여러분이 잘 아는 대로 요셉이 감옥에서요 두 사람을 만납니다. И вы хорошо знаете, как Иосиф встретился в тюрьме с двумя людьми. 떡 맡은 관원장과 술 맡은 관원장을 만나지요. Иосиф там встретился с хлебодаром и с виночерпием. 하루는요 이 사람들이 꿈을 꿨습니다. Однажды этим людям приснился сон. 이 두 사람이 꿈을 꾸고 너무너무 이상해서 그 꿈 얘기를 요셉에게 한 것입니다. Но этот сон настолько был странным, что они рассказали Иосифу в тюрьме. 요셉은요 그들의 꿈을 해몽해 줬습니다. И тогда Иосиф растолковал их сон. 떡 맡은 관원장의 꿈꾸면요 이제 떡 맡은 관원장은 사형당하는 꿈이었습니다. Раздавателю хлеба при дворце, он сказал, как ты будешь, значит, раздавать хлеб. 그러면 술 맡은 관원장이 꿈을 꾸는데 그 꿈은요 복직되는 꿈이에요. И виночерпий тоже рассказал, значит, сон, но для виночерпия сон этот был положительным, а для хлебодаря отрицательным. 여러분 요셉이요 꿈을 해몽한 그대로 떡 맡은 관원장은 사형을 당합니다. И точно так же, как Иосиф растолковал, значит, для хлебодара этот сон оказался плачевным в смерти. 술 맡은 관원장은 복직이 됩니다. А для виночерпия этот сон был к успеху. 술 맡은 관원장이요 요셉에게 너무너무 고맙다고 그랬습니다. И этот виночерпий, он настолько был благодарен Иосифу. 요셉이요 그 복직되는 술 맡은 관원장에게 붙잡고 간청을 합니다. И тогда Иосиф явно виночерпию, он его задержал и просил: 당신이 복직하거든 나를 잊어버리지 말아라. когда вас освободят, не забудь про меня. 내 이 어려운 처지를 꼭 기억해가지고 나를 여기에서 구출해달라. Ты расскажи о моем плачевном состоянии и расскажи царю обо мне. 근데 성경에 보니까요 이 술 못한 관원장이 나가자마자 깜빡 잊어버렸어요. Но в Библии еще написано, что виночерпий, освободившись, он совершенно забыл об Иосифе. 왜 이 사람이 잊어버렸습니까? Почему же виночерпий забыл об Иосифе? 여러분 이 술 맡은 관원장이 잊어버리지 않고 요셉을 꺼내놨으면 어떻게 됐겠어요? А что было бы, если виночерпий не забыл и помог освободиться Иосифу? 여러분 나중에요 요셉이 어디에서 있는지 찾아볼 수가 없어요. И тогда мы не нашли бы Иосифа, где он там находится, что с ним. 여러분 그때는요 요셉이 거기에서 나올 시간표가 아닙니다. На самом деле расписанием Божьим было, чтобы Иосиф еще находился в тюрьме и не освободился. 여러분 요셉이 그 감옥에서 나와야 할 시간표는 따로 있습니다. Есть определенное Божье расписание, когда должен освободиться Иосиф. 여러분 거기에서 나올 그 시간표는 누가 가지고 있느냐? 하나님이 가지고 있는 거예요. Кто же имеет вот это определенное расписание насчет Иосифа? Это Бог. 드디어 이 중요한 시간표가 왔습니다. И наконец-то наступил это долгожданное расписание. 창세기 41장에 보면요 애굽 왕 이제 바로가 꿈을 꾼 겁니다.
В Бытие 41 главе, там мы видим, что фараону приснился сон теперь. 이 바로 왕이 꿈을 꾸었는데 아무도 이 바로의 꿈을 해몽해 줄 사람이 없어요. Фараону приснился странный сон, но никто не может понять, о чем говорится об этом. 애굽 전역에 있는 모든 술객들을 불러다가 이 바로 왕이 꾼 꿈을 해몽하도록 지시했습니다마는 바로 왕이 꾼 꿈을 해몽해 줄 사람은 애굽에 한 사람도 없었습니다. А царь позвал в своем царстве всех мудрецов для того, чтобы они растолковали сон, но они не смогли его растолковать. 그런데요, 그 술 맡은 관원장, 복직되었던 그 관원장이요, 요셉을 기억한 거예요. Но вдруг виночерпий вспомнил про Иосифа в тюрьме. 아차차차! 요셉이지, 요셉. И он говорит, да, я вспомнил, Иосиф же живет. 그때 요셉을 기억한 거예요. И тогда он только вспомнил про Иосифа. 하나님이 그때 술 맡은 관원장으로 하여금 요셉을 기억나도록 지혜를 주신 거예요. И фараон тогда, услышав от виночерпия, подозвал к себе Иосифа. 여러분 41장 46절에 보면요, 그때 요셉의 나이가 몇 살입니까? И в 41-46 главах, тогда Иосифу уже сколько лет было? 여러분 그때 요셉의 나이가 30입니다. Тогда Иосифу было 30 лет. 여러분 왜 30입니까? Почему 30 лет именно? 여러분 30세가 돼야 그 애굽에는요, 그 관직에 들어갈 수가 있어요. Потому что только в 30 лет человек может стать уже Государственную должность занять. да, государственную должность занять. 29살 되면 안 됩니다. Если было бы ему 29, то он не был бы по закону не мог бы занять государственную должность. 그게 법이에요. Это было тогда в то время законом. 근데 하나님이요, 정확하게 이렇게 이제 요셉이 30세 되던 그 해에 이제 바로로 하여금 이제 꿈을 꾸게 한 겁니다. И Бог так, он все время так подытожил, да, чтобы фараону приснился сон, именно когда Иосифу исполнилось бы 30 лет. 여러분 요셉이 몇 년 동안 노예 생활, 감옥 생활 했습니까? А Иосиф сколько лет провел жизнь в тюрьме и в рабстве? 자그마치 14년입니다. 14년. 14 лет. 여러분 14년 동안 이제 노예는 요셉은요, 노예 생활하고 감옥 생활한 것입니다. Вот так можно сказать, 14 лет Иосиф был в рабстве и в тюрьме. 41장 14절부터 16절에 보면요, 이제 요셉이 바로 앞에 섰습니다. И в 41 главе, с 14 стиха мы видим, как Иосиф предстал перед царем. 41장 14절 한번 펴보시기 Давайте мы 바랍니다. все прочитаем 41 главу, 14 стих. 41장 14절에 이런 말씀이 있습니다. В 41 главе, 14 стихе говорится так. 41장 14절. 이에 바로가 보내어 요셉을 부르매 그들이 급히 그를 옥에서 낸지라. 요셉이 곧 수염을 깎고 그 옷을 갈아입고 바로에게 들어오니. И послал фараон, и позвал Иосифа, и поспешно вывели его из темницы, он остригся, переменил одежду свою и пришел к фараону. 바로가 요셉에게 이르되 내가 한 꿈을 꾸었으나 그것을 해석하는 자가 없더니 들은즉 너는 꿈을 들으면 능히 푼다더라. Фараон сказал Иосифу, мне снился сон, и нет никого, кто бы истолковал его. А тебе я слышал, что ты умеешь толковать сны. 여러분 보세요. 바로가요 요셉에게 뭐라고 말합니까? 너는 어떤 꿈이든지 다 해석한다고 하는 그런 얘기를 들었다는 것입니다. Смотрите, фараон говорит Иосифе, я слышал, что ты умеешь толковать сны, а по-корейскому написано любые сны. 여러분 요셉이 어떤 사람이에요? А Иосиф каким был человеком? 꿈을 꾼 사람이에요. Тот, который сны ему снились, правильно? 여러분 꿈으로 인해서 형들에게 미움을 받은 사람이에요. Ведь ему прежде всего приснился сон, когда рассказал, и братья возненавидели его. 술 맡은 관원장의 꿈을 해몽해줘가지고 이제 그로 복직하게 했잖아요. Ведь, а потом виночерпию приснился сон, он положительно так растолковал ему сон. 요셉은요 이제 꿈을 해몽해주는데 도사입니다. Можно сказать, Иосиф, он был специалистом о снах. 그래서 바로가 요셉에게 한 말은 너는 어떤 꿈이든지 해몽한다고 하는 그런 얘기를 하는 И 것입니다. поэтому фараон говорит об Иосифе, ты можешь растолковать любые сны. 여러분 여기에서요 그저 보통 사람 같으면 이렇게 말했을 것입니다. Но если был это простой человек, то вместо Иосифа он бы ответил так. 나는 다른 건 못해도 꿈을 해몽해 주는데 도사입니다. Я ничего не могу делать, но растолкование сна я являюсь профессором. 여러분 저나 여러분 같으면 그렇게 얘기했을 겁니다. Мы бы, наверное, фараону так и ответили. 그러나 요셉은 그렇게 말하지 않았습니다. Но Иосиф так не ответил фараону.
요셉이 바로에게 대답하여 가라되 이는 내게 있는 것이 아니라 하나님이 바로에게 평안한 답을 하시리이다 그랬습니다. И отвечал Иосиф фараону, говоря, это не мое, Бог даст ответ во благо фараону. 여러분 꿈을 해몽하는 것은 내게 있다는 게 아닙니다. И поэтому то, что я могу растолковать сон, это не мое достояние. 하나님이 바로에게 평안한 대답을 하시리다 Но 그랬어요. Иосиф дал такой ответ, который удовлетворил фараона. 여러분 이게요 요셉의 겸손함입니다. Вот это является смиренностью Иосифа. 이게 요셉이 하나님 앞에 사는 그 믿음의 자세입니다. Вот это является положение веры перед Богом, с которым жил Иосиф. 여러분 바로가 그 꿈을 다 요셉에게 얘기합니다. И фараон рассказал весь сон Иосифу. 요셉은요 그 꿈을 정확하게 해몽을 합니다. Иосиф, главное, еще так конкретно объяснил, растолковал сон. 여러분 무슨 내용입니까? Вы содержание знаете сна? 앞으로 애굽에 일어날 모든 일들을 왕에게 꿈을 통해서 보여준 것입니다. И через сон фараона Иосиф показал содержание сна, все, что состоится в будущем. 앞으로 7년 동안 이 땅에 엄청난 풍년이 있을 것이다. То есть в будущем 7 лет будет голод на земле. 7년의 풍년 이후에 이제는 흉년이 될 것이다. Перед тем, как будет голод, будет 7 лет изобилия, а потом 7 лет голода. 그래서 앞으로 흉년을 대비해서 지역마다 창고를 지어가지고 그 곡식을 이제 걷어들여야 И 됩니다. поэтому перед тем, как наступит 7 лет голода, во времена 7 лет изобилия, нужно весь урожай сохранить его. 여러분 이 꿈을 요셉이 해몽해 준 것입니다. Вот этот сон растолковал Иосиф. 여러분이 바로왕은요 너무너무 기뻐한 것입니다. Но фараон до такой степени обрадовался. 그래서 당장에 요셉을 애굽의 총리로 세운 거예요. И сразу Иосифа поставил наместником вместо себя. 그럼 바로가 뭐라고 말합니까? Что говорит фараон тогда? 나는 왕의 자리로 있을 뿐이다. Он говорит, я просто буду занимать место на троне. 모든 권한은 너에게 있다. А всю власть тебе отдаю. 나는 자리뿐이다. Я просто занимаю место на троне. 너는 총리로서 이 나라를 내 마음대로 통치해라. Но ты будешь наместником, но ты в реальности будешь управлять всей страной. 여러분 요셉은요 바로에게 정확한 답을 주신 것입니다. Ведь Иосиф дал точный ответ фараону. 여러분 기도하는 자에게 하나님은 이런 지혜를 주십니다. Молящемуся человеку Бог дает вот такую мудрость. 여러분 하나님은 언약 잡고 기도하는 자에게 앞으로 일어날 일들을 말씀하십니다. Бог человеку, который держится за завет и молится, дает ответ о будущем. 여러분 언약 잡고 기도하는 자에게 하나님이 지혜를 주신다니까. Бог обязательно дает мудрость тому, который держится за завет и молится. 요셉은요 총리가 돼가지고 지역에다가 이제 창고를 짓습니다. Иосиф же, уже будучи наместником, он повсеместно строит везде хранилища. 이제 창고를 지어가지고 이제 전국에 있는 많은 곡식들을 이제 사드립니다. Иосиф построил везде хранилища и собирает все зерно по всей стране. 이제 장차 이제 흉년을 대비해서입니다. И наступило время неурожая голода. 창세기 42장부터 46장에는 이런 내용이 있습니다. Бытие 42 по 46 стихи. Такое содержание. 이제는요 형들이 사는 곳까지 흉년이 들었어요. Голод наступил и в тех местностях, там, где жили братья Иосифа. 그 요셉의 형들이요 이제는 곡식을 사기 위해서 요셉에게로 오잖아요. И братья Иосифа, они приходят, им приходится прийти к Иосифу для того, чтобы купить зерна. 여러분 드디어 요셉의 형들이 요셉을 만납니다. И вот однажды братья Иосиф встречаются непосредственно с Иосифом. 요셉이요 자기 정체를 숨기다가 이제 자기의 정체를 밝힙니다. Иосиф сначала скрывался, что он является их братом, а потом раскрывается перед ними. 여러분 창세기 45장에 보면요 이제 요셉이 자기 자신을 이제 밝히면서 대성통곡한 내용이 나옵니다. В 45 главе он рассказывает своим братьям, кто он такой. 그러니까 요셉의 형들이요 막 두려워하면서 막 떨잖아요. Ну, конечно, тогда братья Иосифа, они стали бояться и стали дрожать перед Иосифом. 여러분 옛날에 요셉의 형들이 요셉을 죽이려고 막 웅덩이에 빠뜨렸잖아요. Ведь хорошо все знают, как братья, они хотели убить Иосифа, бросили его в глубокий ров. 그저 요셉을 노예로 팔아버렸거든요. В конце концов, он там не умер, они продали его в рабство. 그리고 아버지 야곱에게는 거짓말 한 거예요. А еще отцу обманули об Иосифе. 짐승이 동생의 요셉을 찢어먹었다고. Что хищники, они растерзали Иосифа. 그런데요 이제 요셉이 애굽의 총리가 되었다고 하는 것은 상상하지도 못한 거예요. Но о том, что Иосиф станет наместником в Египте, они об этом вообще не могли даже помечтать. 애굽 궁중에서 딱 마누는데 총리가 요셉이라. И когда они встретились с наместником в Египте, им оказался Иосиф.
여러분 45장 4절에 보면 이런 내용이 있습니다. В 45 главе, в 4 стихе. 요셉이 형들에게 이르되 내게로 가까이 오소서. 그들이 가까이 가니 가로되 나는 당신들의 아우 요셉이니 당신들이 애굽의 판자라. И сказал Иосиф братьям своим: подойдите ко мне. Они подошли. Он сказал: я Иосиф, брат ваш, которого вы продали в Египет. 당신들이 나를 이곳에 팔았으므로 근심하지 마소서 한탄하지 마소서. 하나님이 생명을 구원하시려고 나를 당신들 앞서 보내셨나이다. Но теперь не печальтесь и не жалейте о том, что вы продали меня сюда, потому что Бог послал меня прежде перед вами для сохранения вашей жизни. 여보세요. Смотрите, 요셉이 뭐라고 말합니까? что говорит Иосиф. 하나님이 생명을 구원하시려고 나를 당신들 앞서 보내셨나이다 그랬습니다. Бог послал меня перед вами для сохранения вашей жизни. 여러분 누가 요셉을 애굽으로 보냈어요? Кто послал на самом деле в Египет Иосифа? 누가 보냈어요? 아 형들이 보냈잖아요. Братья ведь послали. 형들이 팔았지 어떻게 하나님이 보냈습니까? Не Бог послал, ведь братья продали же его, реально. 그러니까 안 믿는 사람들은요 형들이 팔은 거예요. Вот так вот, для неверующих братья продали. Для неверующих. 그러나 요셉은요 아니에요. А для Иосифа нет, это не братья продали. 하나님이 보낸 거예요. Для Иосифа же это Бог послал его. 하나님이 하셨다는 거예요. Он говорит, это Бог так сделал на самом деле. 왜 하나님이 보내셨느냐? Почему Бог послал его? 생명을 구원하시려고. Чтобы жизнь сохранить. 여러분 생명을 보존하시려고 이게 무슨 말입니까? Что такое, чтобы жизнь дать? 왜 이 생명이 보존돼야 됩니까? Почему жизнь должна сохраниться ихняя? 여러분 왜 이 야곱과 그 형제들의 생명이 보존돼야 됩니까? Для чего же жизнь Иакова и 12 сыновей должна сохраниться? 그래 언약이 전달되는 거예요. Тогда ведь только завет будет передаваться другим. 그래야 창세기 3장 15절에 언약이 전달되는 겁니다. Тогда только будет передаваться завет Бытия 3:15. 그런데요 이 사단은 어떻든지 이 언약이 전달되지 못하도록 막 막습니다. Но сатана же всячески старается для того, чтобы завет не передавался. 여러분 사단은요 가인을 통해서 아벨을 쳐 죽입니다. Вот так через Каина сатана убивает Авеля. 언약이 이어지지 못하도록. Для того, чтобы не передавался завет. 근데 하나님은요 가인 대신에 셋을 주셔가지고 결국에 언약을 잊게 하시잖아요. Но Бог дает еще одного сына Адама и Еве, Сифа, и завет продолжается передаваться. 여러분 노아 시대에 네피림을 통해서 이 언약을 막은 것입니다. Сатана точно так же во время Ноева потопа через исполин преграждает передачи завета. 그런데요 하나님은요 이 노아를 통해서 이 언약을 전달하게 하신 Но 것입니다. Бог же через Ноя передает завет. 하나님은요 이 형들을 통해서 이 언약을 끊어버리려고 막 발바닥을 친 겁니다. И сатана старается через братьев, чтобы завет не передавался, и всячески топчет Иосифа. 그러나 하나님은 이들의 생명을 보존하시려고 이제 요셉을 먼저 보내신 것입니다. Но Бог сделал так, чтобы сохранилась жизнь братьев. Для этого Иосифа прежде послал, прежде братьев. 여러분 하나님이 생명을 구원하시려고 나를 보냈다고 하는 것은 이 언약을 이제 계속 보존하고도 하는 이런 하나님의 계획이라고 하는 그 내용입니다. И то, что вы поняли, что ради сохранения жизни, прежде всего Бог меня послал, это есть ради того, чтобы постоянно передавался завет. 여러분 이것이요 정말로 이 언약 짜고 기도하는 사람의 신앙 고백입니다. Это есть истинное исповедание человека, который держится за завет. Это его вероисповедание. 창세기 47장에 보면요 요셉의 경제 정책이 나옵니다. В 47 главе выходит сущность Иосифа. 요셉의 경제 정책입니다. Выходит экономическая политика Иосифа, извините. 47장입니다. Это 47 глава. 48장에는 이제 야곱이 에브라임 지파와 므낫세 지파를 축복하는 내용이 나옵니다. В 48 главе выходит содержание, как Бог благословляет род Манаси и 에브라임과 Ефрема. 므낫세 지파 Род Манаси и род Ефрема. 이 지파를요 야곱이 축복하는 내용이 나옵니다. Выходит благословение через Иакова, благословение род Ефрема и Манаси. 창세기 49장에 보면 야곱이요 12지파를 축복하는 내용이 나옵니다. В Бытие 49 главе выходит благословение 12 сыновей Иакова. 야곱이 12아들을 축복하는 그 모든 축복이 그대로 성취됩니다. И как Иаков благословил 12 своих сыновей,
все это благословение совершается. 어저께 말씀드린 대로 이제 부모가 자녀를 위해서 축복하는 그 축복은요 그대로 성취됩니다. Это я говорил уже вчера вечером. Как родитель благословит своих детей, точно так же, как Иаков благословил своих детей, оно совершится. 창세기 50장에는요 야곱과 요셉의 장례식이 나옵니다. В Бытие 50 главе выходит значит, погребение Якова и Иосифа. 창세기 49장 29절부터 33절에 보면요 야곱의 유언이 나오지요. И вот так выходит слово содержание завещания с 49 по 50 главы. 50장 25절에도 요셉의 유언이 나옵니다. И в 50 главе в 22 стихе выходит завещание Иосифа. 50장 25절에 이런 내용이 있지요. В 50 главе, в 25 стихе. 요셉이 또 이스라엘 자손에게 맹세시켜 이르기를 하나님이 정녕 너희를 권고하시리니 너희는 여기서 내 해골을 메고 올라가겠다 하라 하였더라. Бытие 50:25. И заклял Иосиф сынов Израилев, говоря: Бог посетит вас, и вынесите кости мои отсюда. 여러분 유골을 이스라엘 땅으로 가지고 가라고 말합니다. То есть Иосиф говорит, чтобы все его останки, кости, вынесли в Израиль. 여러분 요셉의 관심이 어디 있습니까? То есть в чем заключается заинтересованность Иосифа? 여러분 야곱의 관심이 어디 있어요? И в чем заинтересованность Якова? 가나안 땅에 있잖아요. На ханаанской земле. 여러분 가나안 땅에 관심 있다는 말은 무슨 말이에요? А что это означает, что их заинтересованность на ханаанской земле? 메시아에 대해서 대망했다는 얘기입니다. То есть это означает, что они говорили о Мессии. 메시아가 가나안 땅에 오실 것이라고 하는 이 사실을 요셉과 야곱이 알고 있었던 거예요. То есть Иосиф и Яков, они хорошо знали, что Мессия Иосиф, он придет на ханаанскую землю, сейчас Израиль. 여기에서 야곱과 요셉이 얼마만큼 이제 메시아를 대망했는가를 우리가 알 수가 있습니다. Но насколько они ожидали приход Мессии, Иаков и Иосиф, мы можем знать, слыша о завещании их. 마지막 10번째로 적용입니다. Применение. 하나님은요 요셉에게 비전을 주셨습니다. Бог дал видение Иосифу. 비전은요 앞으로 요셉을 통해서 하실 이 세계 복음화의 중요한 비전입니다. А Божьим видением было это о будущем всемирной евангелизации. 하나님은 언약 잡은 여러분에게 세계 복음의 비전을 주셨습니다. Точно так же и вам, который дал завет, он дал видение всемирной евангелизации. 여러분 언약 잡은 자를 통해서 하나님은 세계 복음의 중요한 언약을 이루십니다. Только тем, которые держатся за завет, Господь совершает ценный Божий завет. 그런데요 요셉에게는요 이 비전을 품고 많은 고난이 왔습니다. Но Иосиф ведь, имея завет, сколько много страдал. 노예로 팔려갔어요. Он был продан в рабство. 감옥에 끌려갔습니다. Еще попал в тюрьму, будучи рабом. 그런데 이런 모든 고난이요 세계 복음의 계획을 이루는 그런 과정이 됩니다. Но вот эти страдания, это было просто периодом свершения всемирной евангелизации. 요셉은요 애굽의 총리가 돼가지고 전 세계에다가 쌀 팔면서 이제 하나님을 선임합니다. Потом Иосиф становится наместником, президентом, можно сказать, премьер-министром Египта и, продавая хлеб всем народам, евангелизирует. 결국에는 이 세계 복음화가 요셉을 통해서 성취됩니다. И в конце концов, благая весть, она через Иосифа распространяется. 그런데 여기에서요 요셉의 실책이 나옵니다. 잘못된 점. Но тут выходит еще и ошибка Иосифа. 요셉은요 후대를 남기지 못했습니다. Иосиф не мог оставить потомков. 렘넌트 운동을 하지 못한 То 거예요. есть он не смог оставить потомков ремнант. 이게 요셉의 실책입니다. Это является ошибкой Иосифа. 여러분 요셉이요 그 후대들에게 정말로 이 언약을 제대로 심었다면 이스라엘 민족은 애굽의 노예가 안 됩니다. Если бы Иосиф как следует всем потомкам передал завет, тогда бы израильтяне в Египте не 근데 стали. 요셉을 알지 못하는 새 왕이 드러나가지고 이제 결국에는 이스라엘 민족을 노예로 삼지요. Написано, пришел потом фараон и люди, которые не знали Иосифа, и тогда наступил на землю. 여러분은 언약 잡고 하나님이 주시는 비전을 품으셔야 됩니다. Вы должны теперь, имея завет в себе, 세계 복음화의 계획을 이루는데 여러분이 쓰임을 받아야 됩니다. вы должны получить теперь использование во всемирной евангелизации. 그러나 그것으로 끝나면 안 됩니다. Но на этом вы не должны закончить. 여러분이 꼭 붙잡아야 될 것이 렘넌트입니다. Вы должны обязательно крепко держаться за ремнант. 여러분은 후대들에게 이 중요한 비전을 반드시 심어줘야 됩니다. Потомкам мы должны точно передать этот завет.
만약에 여러분이 렘넌트 운동에 실패하면요, 여러분 후대는요 또 놓여야 됩니다. Если же вы окажете ошибку насчет ремнант, ваше будущее поколение опять придет в поражение. 사단에 놓여야 됩니다. То есть поколение будущие, потомки, они станут рабами сатаны. 이게 지금 유럽의 문제입니다. Это и сейчас то, что происходит в Европе, 미국의 문제입니다. то, что проблемы в Америке. 지금 전 세계 문제가 바로 후대 문제입니다. По всему миру сейчас проблема потомков. 그래서 우리는 지금 우리의 후대들을 위해서 RUTC를 지금 건립하고 있습니다. Поэтому мы теперь ради потомков сейчас строим RUTC. 여러분도 이 사할인에 이 렘넌트를 위한 RUTC를 위해서 기도하셔야 됩니다. И вы тоже должны молиться здесь на Сахалине, чтобы стоял RUTC. 이건 하나님의 뜻입니다. Это является Божьей волей. 이거 안 하면요, 여러분 후대는 반드시 여기서 또 놓여야 됩니다. Если мы не будем делать этого дела, то наши потомки обязательно станут рабами сатаны. 우리는 언약 잡고 하나님이 주시는 비전을 품어야 됩니다. Мы, держась за завет, должны иметь душу Божью. 세계 복음화야 하나님의 계획을 이루는 일에 쓰임을 받아야 됩니다. Во всемирной евангелизации должны получить использование. 언약 잡으면 하나님은 언약 잡은 자를 통해서 이루십니다. Если будем держаться за завет, Господь совершит все это через держащегося за завет. 우리는 후대들에게 이 중요한 비밀을 정확하게 말해줘야 И 됩니다. нашим потомкам мы в точности должны передать это. 다시 말씀을 드립니다. Еще раз говорю, 우리 렘넌트 운동에 생을 걸어야 됩니다. мы ради движения Ремнант должны полагать свою жизнь. 이거 안 하면요 큰 문제 옵니다. Если мы не будем этого делать, придут большие проблемы. 이상 이제 말씀을 마칩니다. Я уже заканчиваю. 짧은 시간에 창세기 전체를 말씀드린다고 하는 것은 무리입니다. То, что мы за короткое время рассказали сейчас все содержание бытия, это, можно сказать, слишком мало. 창세기는 1년을 해도 이게 짧습니다. Содержание бытия, если мы даже будем обучаться в течение года, и этого будет недостаточно времени. 짧은 시간에 창세기 전체적인 내용을 제가 말씀드렸습니다. Но я за короткое время постарался передать все содержание книг бытия. 앞으로 이제 신학원이 세워지면 이제 목사님들이 와서 이제 더 구체적으로 강의를 하실 Но 것입니다. когда будет поставлен здесь колледж проповедования, тогда можно сказать еще подробнее, и пастора будут доносить. 그때 가서 이제 강의를 들으면 이해가 더 쉽습니다. Но тогда, когда вы еще раз будете слушать бытие, вам легче будет понять. 전체적인 내용을 알고 있기 때문에 이제 그때 가서 여러분이 이해하기가 쉽습니다. Так как общее понятие бытия вы уже имеете, подробное содержание вам будет легче. 그래서 이제 저는 그저 서론을 여러분에게 말씀드렸을 뿐입니다. Я вам только, можно сказать, сказал вводную часть. 앞으로 이제 본론을 기대하시기 바랍니다. Теперь ожидайте с надеждой, ожидайте основную часть. 기대하시라. Ожидайте. 전도신학원을. колледж проповедования ожидайте. 하나님은 전도신학원을 통해서 이제 본격적인 이제 시대를 열어갈 것입니다. Бог теперь через колледж проповедования будет вам давать обучение в полной мере. 그래서 이게 이제 신청을 받아 44명 됐지? 43명? 예. 그래서 그 정도면 충분히 시작할 수가 있습니다. Мы список составили, и в списке 40 с лишним человек. Ну, с таким списком в полной мере можем начать колледж. 신학을 통해서 하나님은 여러분을 굳게 세우시고 여러분을 세계 복음화의 귀한 일꾼으로 사용하실 줄로 믿습니다. Я верю, что через колледж проповедования Господь вас утвердит и будет использовать во всемирной евангелизации. 기도하시겠습니다. Будем молиться. 하나님의 그 놀라우신 은혜를 감사합니다. Господь, мы благодарим за удивительную Твою любовь. 부족한 종을 이곳까지 보내셔서 또 창세기에 대해서 말씀하게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что Ты недостойного слугу свою послал до этого места и дал, чтобы мы могли донести содержание бытия. 종이 말씀을 증거했지만 부족한 점이 많습니다. Хотя Твой Божий слуга доносил это слово, но очень много было недостатков. 중요한 네 가지의 사건과 네 사람의 인물을 우리의 마음에 딱 간직하게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы ценные 4 события и о ценной жизни 4 личностей, Господь, мы запечатлели в сердце своем. 이 말씀이 우리 모두의 마음속에 새겨져서 성취되어지는 말씀이 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы все это слово было запечатлено в наших сердцах и совершалось в нашей жизни. 요셉과 같이 언약 잡고 이제는 비전을 품고 이 지역과 민족 세계 복음화에 쓰임 많은 종들이 되게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы мы держались за этот завет, как Иосиф, сокрыли в сердце своем и евангелизировали всю эту местность, весь мир. 이제 앞으로 신학원을 통해서 이제 더 구체적인 말씀을 주실 줄 믿습니다. Мы верим, что через колледж проповедования Ты нам еще конкретнее будешь давать это слово. 이제 우리 반석교회가 이제는 사안인을 복음화하고 이제 본토와 세계를 복음하는 귀한 교회로 쓰임받게 하여 주시옵소서. Благослови церковь Скала на Сахалине, чтобы евангелизировали весь Сахалин и весь мир. 이 사안에 숨겨진 이제 수많은 제자들을 우리에게 붙여 주시옵소서. И скрытых учеников, которых Ты приготовил, Ты прилагай нам. 그래서 언약 잡은 자와 이제 하나에 되어서
하나님의 뜻을 이루게 하여 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы могли держаться за завет, стали бы единым в этом и могли евангелизировать. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Давайте мы за полученное Слово Божие, да, еще коротко помолимся и молитву благословения, пока закончим сегодняшнее богослужение. 기도하겠습니다. 우리 주님 예수 그리스도의 무한하신 은혜와 огромная благодать Господа Иисуса Христа. 예수 그리스도의 하나님의 그 놀라우신 이의 사랑하심과 Удивительная любовь нашего Бога Отца. 성령의 내주인도 교통 충만하심이 Водительство и преисполнение Святого Духа. 이제 요셉처럼 언약 잡고 기도해서 하나님 주시는 비전을 품고 И теперь, как Иосиф, над всеми теми, которые держатся за завет и молятся, 가정과 이 지역과 민족 세계를 복음할 것을 над всеми теми, которые будут евангелизировать район, свою семью и весь этот мир, 마음으로 결단하며 돌아가는 성도들 위해 над всеми душами, которые закрыли это в душах своих и возвращаются в свои места, 가정과 자녀와 산업 위에 над всеми их семьями, над их детьми, над их работами, 이제 반석교회와 над всей церковью Скала, 이제 앞으로 반석교회를 통해서 구원받은 수많은 영혼들 и 위해 над всеми душами, которые получат спасение через церковь Скала, 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. отныне и вовеки да пребудут вместе. 아멘. Аминь.